но как бы я буду играть ингалятором. Да, всем, друзья, привет! Наша Сонечка немножко заболела, и вот нам доктор сказал, что нам надо дышать ингалятором, делать ингаляции. Мы пошли в магазин, купили вот такой ингалятор Ulizer для домашнего использования. Вот он. Он небольшой. В него наливается лекарство, которое вам доктор пропишет, и вы можете дышать. Это как взрослые, так и дети, так что не бойтесь. Сейчас мы вам... Надо делать утром и вечером. Молодец, Да, София. молодец. 2 раза в день. И сейчас мы вам покажем, как этим ингалятором пользоваться в домашних условиях. Никогда не лечитесь сами. Всегда перед тем, как что-то сделать, спрашивайте врача, консультируйтесь. А мы сейчас вам все покажем. Сначала нам надо взять лекарство. Вот мы набрали в шприц, чтобы его не разлить. Да, и аккуратненько налить. Здесь есть такая колбочка. Да. Открываем. А где есть? Наливаем. Вот сюда вот. Все. И закрываем. Вот так вот. Также в этом небулайзере есть специальная масочка. Кто хочет дышать через масочку, вот просто берете. Сейчас ее надо достать. Да. И вместо вот этой вот штучки ставите вот сюда масочку. Все. И можете дышать через масочку. Кому как удобно. Соня выбрала вот такую штучку. Называется загубник. А для меня Вот. еще большая. Да, Большая. большая масочка. И я Все, не буду мы даем делать. Сонечке. Сонечка, держи. Ровненько, чтобы не разлить. Сначала мы включаем наш небулайзер. Вот здесь одна маленькая кнопочка. Все, управление очень просто. И начинает идти пар. Такой дымок. И мы им Класс, дышим. да, Все, София? Сонечка, бери в ротик и дыши. Молодец. Хорошо. И надо дышать, пока не закончится жидкость вот в этой колбочке. Все. Очень просто и легко. Несложно, да, Софи? Не страшно. Деткам от кашля очень помогает. Но всегда обязательно консультируйтесь с врачом, чтобы он вам прописал нужное лекарство. Главное не навредить вашему здоровью. Это очень волшебно. Волшебное, да. Дымок волшебный, да? А вы, ребята, не болейте. А если кто заболел, обязательно поправляйтесь. Мы с вами услышимся в следующем видео. И поставьте как можно больше лайков, чтобы наша Сонечка побыстрее выздоравливала. Да, Всем Сонечка? пока-пока. Пока-пока.